Христос, Господь, преславный Царевниче, великом ученище Пантелеимоне, душе на небесе престолу Божию предстояя, и три постаси Его славы наслаждайся, телом женщиком святым на земле, божественных храмах пребывая, данные свыше благодати различные источающиеся. Призри милостивым Твоим духом на предстоящее, и честней Твоей иконию и на молящиеся, и просящие в себе целебные помощи и заступления. Прости, ко Господу, Богу нашему, теплые Твои молитвы, и спроси душам нашим наставления согрешения. Все буквы за беззаконие наше, не смеющие во сердечье с нашей высоте небесной, ниже возвести глаз молебный Его, божественный преступный сласть, сердцем сокрушенным и духом смиренным Тебе, ходатая милости Варько, Владыце, и молитва негазовых лишь прия, призываема, яко Ты приявись и благодать, от Него неду и исцелять, и страсти отгонять. Тебе упопросив, не презри нас, недостойных, молящихся Тебе и Твоя помощи требующих. Буди нам в печалях утешить, в недузях лютых страждущих врач, на Пасху и во вскорой покровитель, очистенье думающие прозрение подати, сущим и младенцем болезни скорой предстатели и исцелители, исходатайствуй всем и всяко спасению полезное, якобы Твоими, как Господу Богу, молитвами, получивше благодать. Прослави всех благим источника и дароподателя Бога, Единого в Троице святей славного, Отца и Сына и Святого Духа,